Дачный сезон начался. Всех поздравляю. Печка Астов Алиса. СТ Ручеек. Это недалеко от Заславля. Минский район. Вот такая классная печуха. Много ее устанавливали и в конце прошлого года, и в этом году. Чугун, сталь, вермикулит. Комбинированная печка. Одна ручка регулировки. Посмотрите, прекрасно работает. С этой печкой жили здесь всю зиму, использовали ее в том числе как источник тепла. Есть еще кондиционер висит, но потребление электроэнергии упало вдвое. А еще обращаем внимание, что перед печкой мы положили стеклянный лист. Это очень удобно, его можно убрать и пропылесосить пол. Дымоход, польский Дарка, затем Крафт 316 марка стали. Сколько стоит под ключ? Степан знает. Присылайте свои проекты, посчитаю, пришлю вам подробную смету.